Это действительно самый большой. Основные это 50. И какой день недели? Ой, вот если говорить о цене, вот вообще... Ты, бля, оживился сразу же. Сколько? Такой вообще провокационный вопрос. Если брать сейчас... Ну ты бы взялся дорогой. Моя фамилия не Абрамович, поэтому за 0 товар. Курировать, ничего не надо смотреть. Самый дешевый. Убитый, этот с комиссионки. Дедушка, пенсионер. Печка стоит 20 тысяч рублей. Можно найти еще дешевле. Шел вон отсюда, ворюга! Женя, дворец Печника открыт в 2010 году. Именно в этом году было открытие с праздником, с шумом. Это действительно самый большой торгово-выставочный комплекс в Европе, как вот говорят. Ну, вообще, Дмитрий, это действительно так. По крайней мере, я нигде больше такого не видел. Можно, скажем так, сказать честно и откровенно, это самый большой крупный выставочный центр, который существует в Европе. Автомобиль. Представьте себе картину. Какой-то мега-лакшери автомобиль немецкого производства подъезжает к дворцу Печника. Ты видишь этот автомобиль. Какой камин, скорее всего, купит человек? Очень-очень дорогой соответствующий автомобиль, или это не панацея, не факт? Это вообще не панацея, не факт. Были случаи, когда человек приезжал на отечественном автомобиле и покупал дорогой камин. У вас свыше 100 брендов. По крайней мере, так тоже говорят. Это правда? Ну, я скажу, что, конечно, не 100 брендов, а их примерно 50, если быть так уж совсем честным и откровенным. На самом деле 63 на сайте Камин.ру я сегодня проверил. Основные это 50. Вот, какие-то есть, которые уже, скажем так, ну, сложно все запомнить, но основные это 50. Сколько в день в дворец Печника приходит людей? Хороший на самом деле вопрос. Это от многих факторов зависит, от сезонности и какой день недели. Сезонность. Вот хорошо, что ты сказала, сезонность. Что такое сезонность? Это полезно будет вам, дорогие друзья, кто смотрит, кто ищет отопительный прибор, думает, когда лучше это сделать, когда лучше купить, прийти на консультацию. Что такое сезонность для каминного рынка, для печей, каминов, дымоходов? Я бы это назвал, сезонность, она связана со строительством. То есть есть понимание, когда у людей начиналась стройка и когда она заканчивается. И, конечно, это связано также с климатическими условиями. Вообще считается, скажем, такая вот, скажем, сезонность, которая начинает расти, это где-то примерно с мая, и она постепенно повышается, то есть сентябрь, октябрь, ноябрь. В Санкт-Петербурге это такие вот прям сезонные. Когда человеку приходить? Вообще человеку приходить нужно в любое время. Даже если у него уже есть камин? Даже если есть камин, то если человек приходит на стадии, человек точнее строит дом, нужно срочно приходить на стадии строительства для того, чтобы избежать ошибок и чтобы в какой-то степени сэкономить. Скажи, вот человек работает, он строит дом, тратит на это деньги, безусловно. У него есть подрядчик-строитель. У него, возможно, есть какие-то дизайнеры, не дизайнеры. Кто должен заниматься выбором отопительного прибора? Хозяин дома, его жена, подрядчик-строитель, дизайнер. Кто должен по-правильному этим заниматься? Скажем, Дмитрий, в моем понимании, это, конечно, курировать строителя, дизайнера должен, конечно, заказчик. Это может быть жена, там, муж, неважно, сам заказчик. Но есть именно ответственные люди, это представители заказчика. То есть на стадии строительства обязательно должны прийти прораб и если есть дизайнер. Но при этом заказчик должен быть в курсе того, что обсуждается, как это будет выглядеть и какие есть нюансы. Тебе с кем комфортнее работать? Вот из категории клиентов. Это хозяин дома, это будет подрядчик-строитель, это будет дизайнер. Кто принимает окончательное решение? И зачастую это, конечно, делает заказчик. То есть бывают такие вещи, что ты работаешь с каким-то подрядчиком, строителем, вы там выбрали что-то фантастическое или не фантастическое, да, и потом пришел там, условно говоря, хозяин дома, заказчик и говорит, что а что это такое, что за бред? Я скажу, что это случаи, которые достаточно очень такие, скажем,
не постоянные, но они происходят. Поэтому прежде чем согласовать ту или иную модель, концепцию, мы обязательно ставим заказчика в известность. Женя, вернемся опять же к теме, сколько человек посещает дворец поставщика каждый день. Мы на самом деле ставили специальные датчики, пытались как-то понять, какое количество к нам людей заходит, но у нас в нашем салоне работает большое количество людей. И кто-то выходит, кто-то заходит, а это все считается. Поэтому сделать какую-то корреляцию, понять... то есть, типа, кто курильщики, не курильщики? Не курильщики, там, вышел человек кофе попить, бывает, там, кто-то подъехал, либо еще то, монтажники, опять же, Один человек может 5 раз зайти, понятно. То есть, как бы здесь, вот, на самом деле, это очень сложно. Вот на этих, дверях вы ставили эти штуки, которые считывают количество? Да, мы на этих дверях ставили и на вторых дверях ставили. А зачем 2? Как бы сказали, что так нужно делать те люди, которые устанавливали эти датчики. Ну и они вот уже открываются 1000 раз, понятно, да. Здесь, понимаете, вот вы просто подошли и уже сработало. По статистике у нас 1 000 000 людей в день. Жень, не секрет, что домотехника является одной из самых недешевых компаний. По крайней мере, молва такая ходит. За сколько здесь можно купить самый дорогой камин? Я ждал, на самом деле, этого вопроса. И это все, как вы правильно сказали, это молва. Просто ассортимент нашей компании, он достаточно очень большой. 63 бренда. Как мы с вами сказали, 63 бренда. И здесь есть вся ценовая категория. Реально она есть вся. Есть недорогие, есть средние, есть дорогие, есть очень дорогие. Какой сколько стоит он, самый дорогой? И здесь представлено. Оно все понятие относительное. Я скажу, что примерно это самый дорогой комплект может стоить в частности здесь, предположим, 1 000 000 200 000. Сколько клиентов в месяц, приблизительно хотя бы, вот такие деньги готовы оставить в домотехнике в дворце печника? Такой вообще провокационный вопрос. Приблизительно, цифра приблизительно. Цифра такова, что нужно, если брать сейчас время, которое существует, скажу, что я их в какой-то степени называю людей таких умирающий вид. Потому что даже у тех людей, у которых есть эта возможность, они предпочитают где-то, может быть, немножко уйти в другую сторону. Но в месяц, если говорить, где-то там клиентов до 10 у нас есть. Самый дешевый. Ой, вот если говорить о цене, вот вообще... Ты, оживился сразу же. Вот вообще говорить о цене, если человека интересует цена, у нас есть, реально мы готовы за 0 отдать. Вот есть за 0 товар. То есть ты меня даже за 0? Пожалуйста. Этот товар, который убитый, этот с комиссионки или еще какой-то. Нет, это нормальный, который ты поставишь, он горел, работал безопасно, и он был новый. Есть 15 тысяч рублей, 17 тысяч рублей, 20 тысяч рублей, в этом ценовом диапазоне 25 тысяч. Но здесь я сделаю акцент на тех вещах, что если мы говорим, что если заказчику важна цена, у нас есть любая цена. Но не всегда оно может быть соответствовать тем критериям, которые ставит заказчик. Говоря, дедушка из Ленинградской области может приехать, и он смело берет на поезд или на электричке, либо на автобусе, в общем, добирается и может купить абсолютно все. Абсолютно. Скажи, пожалуйста, а сколько будет стоить вот такой очень скромный по стоимости отопительный прибор в комплекте с дымоходом и с монтажом? Вот приблизительно мы берем какой-то среднестатистический совдеповский дачный домик, двухэтажный, классика жанра. Сколько? Дима, знаешь, вот в чем есть нюанс? К сожалению, может быть, к счастью, я не могу так сказать, нету стандарта. Те люди, которые к нам приходят, у всех вроде как стандартно, но по факту оказывается нестандартно. Дедушка, пенсионер, живет в Ленинградской области, живет там уже постоянно, потому что он на пенсии. Он утеплил свой дом старый, да. У него прогорела печка, все, он ее хочет менять. Приехал ему сын и сказал: папа, меняем печь, все, едь в домотехнику, в печника, покупай самую дешевую печку с дымоходом, будем делать. Печка стоит 20 тысяч рублей, дымоход будет стоить примерно, на высоту возьмем 6 метров, 120 диаметра, весь комплект, это где-то порядка 30-35 тысяч. Скажем так, понятно, что можно найти еще дешевле, а я вам скажу, от слова дешевле можно найти еще дешевле. Есть ли у тебя камин? Да, у меня их 18.
это как? Расшифруй. Вот Да, сейчас, мы я с- сейчас тоже не понимаю. Я расшифрую очень просто, потому что на работе я провожу большое количество времени. Я дома. понял. То есть те, которые здесь. Окей, Да. если у тебя камин, который ты купил, Не лично я в данном случае своим друзьям, своим родственникам. есть ли у тебя камин у самого? Покупал ли ты, не знаю, сам у себя? Пока еще нет. Хорошо, если бы ты уже выбирал бы камин, какой бы ты хотел выбрать? Я скажу так, Фирма, что может быть, какая-то. сейчас я скажу так, что это бы зависело от тех задач, которые я бы по себе поставил. То есть по одной простой причине, что камин выполняет разные функции, и от него можно получать разные задачи. И исходя из этой позиции, я бы уже подбирал тот отопительный прибор, который мне необходим. Почему именно вот этот камин, именно вот здесь установленный, ну, прям примагничивает все людей, хотя у него вот закоптилось даже стекло? Фишка в том, что этот камин, он настолько, даже скажу так, что это самый популярный и вообще продаваемый камин, если взять за всю историю, которая существует в нашей компании. Это то, что люди в нашей стране любят такой стиль. Даже формат, ты имеешь в виду формат облицов. Не сам камин, конкретно модель, да, а именно формат. Формат облицовки — это стиль кантри, это камень рваный, балка деревянная, ну и, конечно, объемная топка. То есть здесь пламя, оно достаточно очень объемное, его хорошо видно. Почему стекло закоптилось? Ну, как бы это ни звучало, даже отопительные приборы, которые стоят денег, там тоже бывает, что подкапчивается стекло. В данном случае я думаю, что просто дрова были близко к стеклу, и языки пламени они просто задели. Подкоптили. Ты бы взялся дорогой или недорогой? Моя фамилия не Абрамович, поэтому я бы, скажем, брал, наверное, средней ценовой категории. Дешево значит круто, а не дешево значит не круто. Я вам скажу так, были случаи, когда человек покупал дешево, но не факт, что это устраивало человека. Бывало и наоборот, человек покупал дорого, но его тоже по каким-то критериям не устраивал. За спиной у нас камин. Вот компания Полацетти, да? Я в свое время даже снимал, по-моему, этот камин. Вот скажи, это достаточно не дешевый камин, да? Вот это выше среднего, да, уже сегмент считается, да, Да. по идее. Задача этого камина — это, скажем так, душа. Это душевный отопительный прибор, да? Вообще, Дима, Что там, даже 3 стекла, отопить, наверное, КПД в нем не столь высокий. вообще скажу, что любой отопительный прибор — это душа. Понятно. Это душа. Просто компания Полацетти — это, скажем, я всегда об этом говорю, это флагман. Это на то, что нужно вообще всем производителям ориентироваться. Есть некий человек, он хочет выбрать камин. Какие ему нужно делать шаги, чтобы выбор камина был правильный, чтобы его никто не обманул, чтобы он не переплатил за то, что ему не нужно? Как это все нужно сделать? Какие нужно действия предпринять? К тебе прийти сразу? Или вначале там изучить, посмотреть какие-то ролики в интернете, получить какой-то базис информационный и так далее? Ничего не надо смотреть. Нужно прийти. Прийти, с проектом, с планом дома. На этой стадии абсолютно бесплатно, абсолютно, делаю на этом акцент, люди, которые здесь работают, подберут тот прибор, который будет соответствовать критериям человека. Неважно, это будет, стоит он 40 тысяч рублей, 50 тысяч рублей, 100 тысяч рублей или там 200, это не важно. У человека будет техническая информация по нормам противопожарным, какие расстояния нужно оставлять для того же дымохода, какое основание нужно готовить. Это строительно может прийти лучше тогда. Не всегда у людей... Мы представим, подожди, абстрагируем, представим какой-то условный, успешный человек, он себе строит дом или уже он его там каркас возвел, так сказать. Вот он приходит сюда, и ему начинает менеджер говорить о том, что вот есть понятие безопасное расстояние, он должен это записать в блокнот, он все это не запомнит. Мы можем это скинуть ему. Есть какая-то информация, то есть ты можешь, условно говоря, сказать человеку, дайте мне свою почту, я вам все сейчас отправлю, все напишу. У нас очень часто это происходит, что человек нам по электронной почте скидывает,
вот у меня вот такой вот план дома. И мы ему в письме, мы ему подбираем варианты прям с ссылками, как мы это видим. Но дальше происходит второй нюанс, что человек начинает, грубо говоря, там, закидывать в другие компании, посмотреть, что ему предлагают. Но здесь очень важный такой момент, что изначально человек, когда пообщался с заказчиком, да, первоначально, он, менеджер, выявил те потребности, которые ставил перед собой заказчик. Зачастую те, кто в следующей компании, они не выявляют этого. Они просто дают аналоги. Аналоги того или иного отопительного прибора. Предположим, мы посчитали, это стоит там, 50 тысяч рублей, а человеку предложили за 20. Внешне они как бы одинаковые, но не факт, что этот отопительный прибор, который выбрал человек, потому что вот там дешевле, он будет соответствовать тем критериям, которые ставил перед собой заказчик. Тяжелая такая, я даже не смог ее перевесить. Не нужно просто ложиться и все. Даже можно без воды. 1 миллион 135 тысяч рублей. Да, это под заказ, это что? Конечно, это каждая вот такая вещь, она индивидуальная, в зависимости от параметров и человека. Ты бы хотел себе такую? Ну почему нет? Кстати, она у меня есть. Ну, здесь. Сколько времени в среднем занимает консультация? Все по-разному. Если плодотворная консультация, то нужно выделить хотя бы там, минут 30-40 своего времени, приехать. 30-40. Да, 30-40. Сейчас вот у меня был, говорю, случай, когда я человеку прям в режиме лайв показывал по видео, сейчас 21 век, у всех есть айфоны, есть фейстаймы, есть ватсапы, виберы, пожалуйста. Прям по видео, человеку не нужно никуда ехать, звоню, показываю, рассказываю, в чем особенности, в чем характеристики, почему такая цена, в чем отличие. То есть мы готовы даже удаленно это делать, в этом нет никаких сложностей, нет никаких проблем. Обидно, когда ты потратил даже не 30, не 40, а 2 часа своего времени, а человек потом либо пропал вообще, либо в итоге ты узнал, что он купил у конкурента. Обидно. А какие у тебя чувства возникают? Я скажу так, если он купил тот продукт, который рекомендовали мы, наш продукт, который компания Домотехника представляет, это не обидно. Если человек купил конкурирующий товар, значит здесь не обидно, значит нужно работать над тем, что мы не доработали и повышать свою квалификацию, почему он приобрел это там, а не здесь. Кстати, работник, сколько здесь, в Дворце Печника, работает менеджеров по продаже, консультантов? Я вот здесь делаю, Дима, акцент, что это не продавцы-консультанты, это менеджеры. Менеджеры, они в данном случае выполняют большую работу. Они не просто рассказали про товар, сказали, выписали счет. То есть менеджер, он ведет клиента. Если это необходимо организовать выезд инженер, он все знает про заказчика, он знает его потребности, он знает его дом, он его досконально изучил. Приходит смета, менеджер ее сам проверяет, идет в инженерный отдел, там смотрит какие-то технические моменты, выясняет. И дальше уже вызваниваем человека, если это невозможно, то по телефону уже обсуждаем техническое составляющее. Дальше менеджер также организовывает товар, чтобы был в наличии. Если это договор на поставку, то составляется договор на поставку. Ну, понятно, что, короче, то есть такой целый это цикл. Профессионал. Это, конечно, консультант, который просто... А это человек, который ведет. И хочу подметить, Дмитрий, как вы сегодня уже говорили, знать 63 компании с таким ассортиментом, ну, я скажу честно и откровенно, не хочу, конечно, там прям уж совсем там нас вохвалять, если так можно сказать, но мало компаний, где могут столь грамотно, четко проконсультировать, найти решение, то, которое нужно клиенту. Как часто меняет состав менеджеров? Как часто я скажу, что старое? Вот конкретно, если говорить про Дворец Печника, состав он достаточно очень такой постоянный, это там порядка 5-6 человек, которые работают на протяжении уже больше 10 лет. Когда ты последний раз увольнял человека? Скажу, что вот если уж так говорить, последний раз я увольнял где-то, наверное, ну может быть
года 3 назад. Как это было? Это был крик «Пошел вон отсюда, ворюга!» Или «Не профессионал?» Нет, просто человек не смог справиться. То есть есть какой-то адаптационный период, человек, он либо, скажем так, понимает, как работать в структуру компании, с ассортиментом, либо он просто, это не его. У нас работала девушка, она просто вышла замуж. Благодаря, опять же, компании она нашла, устроила свою личную жизнь. То есть, человек сделал такой выбор. Поэтому здесь у нас нет, повторюсь, такого, что человека мы увольняем, что он там своровал, либо там что-то. Таких людей у нас нет. Мы ведем, на самом деле, очень большой, такой жесткий отбор, чтобы люди были максимально честные, с правильной философией. Вот, Жень, я, конечно, человек не меркантильный. Я это уже понял. Ты даже и не в кадре, я скажу больше, ты подойди. Мы компания клиентоориентированная. И для каждого заказчика, учитывая его потребности, вкусы, пожелания, мы готовы все сделать. Средний ценник на барбекю какой? Средний, такой. Именно без модуля, просто барбекю. Варьируется, грубо говоря, от 40 до 100 тысяч. В этом диапазоне можно набрать вообще очень много вариантов. Может со столика, может быть без столика. Раковина. Теоретически можно и с раковиной. Были случаи, когда просто люди вставали, кричали, уходили. Вот просто кричали друг на друга. Понятно, друг на друга. Ругались. То есть ругались, я говорю, извините, вы тут поговорите. Они уходили потом возвращались и принимали уже правильное решение. Ругались на тему, что это стоимость, это не то, что стоимость. Это у мужчины видение одно, концепция, дизайн. У женщины это другое. Поэтому и вот здесь противоречие, а не с точки зрения цены. Сколько у вас случаев было, когда приходили достаточно известные люди, актеры, певцы и прочие медийные люди, и хотели у вас что-то купить или даже покупали? Много таких было случаев? За, скажем, мои 10 лет, которые работаю в этой компании, конечно, не каждый день приходят. Актеры, ребята с Comedy Club были актеры-политики, поэтому... Понятно. Все, ладно, не было. Про политику не было. Я понял. Почему, я пытался найти, не нашел, компания Домотехника не сотрудничает с какими-то передачами с телевизора, да, где строят дома, вот это все, как это сейчас нынче модно. Почему это не происходит? Это была бы такая прикольная реклама, мне кажется, нет? Это вообще очень крутая реклама. Вот в моем понимании это очень крутая реклама. Так. Но как бы это ни звучало, это стоит не просто денег, это стоит нереальных денег. Женя, почему, это последний вопрос, почему человек, который посмотрит это видео, я все-таки рассчитываю на то, что люди, по крайней мере, либо это с каминной тематикой как-то связано, либо которые ищут, либо которые уже устанавливают себе, хотят что-то там подзарядиться новыми идеями, почему вот эти люди должны сами приходить к тебе, должны приходить их родственники, друзья, именно вот к Жене из Дворца Печника, из компании. Почему? Я бы это сказал так, что если человек не может прийти, я сам к нему приду, если это необходимо. В дом? Если это необходимо. Бывает же человек говорит, я не могу до вас доехать. Мы мобильная компания, мы поехали на объект, если необходимо, это было неоднократно, и брал с собой инженера, и мы уже по месту смотрели, выбирали, какие варианты существуют. Второе, я агитирую всех, что приходите в нашу компанию, приходите во Дворец Печника. Здесь многообразие, здесь нереальный ассортимент и куча действующих каминов. Следующее, что если человек приходит ко мне, это считайте, я его друг, тот человек, который заботится о нем и сделает максимально правильно, чтобы мне этот человек сказал элементарное, что очень важно в нашей профессии: Евгений, спасибо вам. А для меня, как человека, который занимается продажей каминов, для меня это очень важно. Потому что слово «спасибо» в нашем мире, оно немножко утратило свое, скажем так, составляющее. И это показатель
моего уровня, показатель уровня нашей компании, что мы удовлетворили все потребности непосредственно заказчика. Окей. Ладно, Женя, большое спасибо. Все, Дмитрий. Знаете, что вы можете прийти в компанию Домосейф, сказать спасибо И у вас все будет. И даже не платить, просто сказать спасибо. Да. Подпишитесь на канал Pitch Обзор, поставьте палец вверх и до скорых встреч. Ну, надеюсь, еще увидимся, поэтому Ура. приходите.